Она забралась в бочку, прежде чем ее столкнули в бурные быстрины. Даже со свинцовыми грузами, чтобы удерживать ее в вертикальном положении, ее кидало и крутило в воде, едва не задев остроконечные камни. Наконец, вся эта конструкция обрушилась с водопада. Когда она, наконец, выбралась из воды, у нее не было переломов, но у нее была рана на коже головы и много синяков. Трюк должен был собрать деньги для ее больной матери, но организатор украл средства, даже продав бочку за немного дополнительных денег.